Зараз я Ігорю, дам слово буквально пару слів моїх, бо є інформація. По перша оголошена загальна національна мобілізація, щоб всі розуміли на Київ. І опозиція, і громадські організації більше ста організацій закликали українців їхати на столицю 19 січня, о 12 й буде ще одне віча, як вони називають. Але от мені вдалося розмовляти в прямому ефірі. Буквально годину тому на радіостанції з харківським наметом, і там є інформація про що вони хочуть робити. Принаймні опозиція збирається серйозно такі єдиного кандидата виставляти. Перше, друге, вони збираються, ну поки це така неофіційна інформація, робити тимчасовий уряд. Нарешті вони додумалися. Третє вони збираються блокувати. Серйозно блокувати, в тому числі з допомогою Автомайдану, всі будівлі адміністративні, серйозно а не так імітувати, як вони це робили. Тобто буде, буде дан відпор цій владі. А як це відбувається у Харкові, як можна давати відпор? От зараз Ігор поясніть, бо вчора сталася з ним історія, він їхав в метро і за стрічку трошки постраждав, але він сам розкаже. Вечер, вечер добрый. Я, я полрухнячий Игорь Анатольевич, мне 29 лет. Я председатель Харьковской областной общественной организации Евросоциум. Э, был в Киеве в ночь разгона и встретил там Новый, Новый год, кстати. Хочу вам рассказать, что вчера в 20 часов 20 ми минут э, на станции метро имени академика Бар Барабашова с этой с этой сумкой э, с этими ленточками и наклеечками на меня сзади напал э, ранее мне неизвестный чел человек, который э, позже мне стало известно, Шкура Вадим Леонидович, 70-го года я рождения. Вес килограмм 100, 140 и больше. Э, точно не помню уже, да. э, Он из-под выходил из, из вагона на станцию, мне подсечка мне, подсечка и толчок. Я, я думаю, может, это или ошибка, так как я привык верить людям и доверять, что все всемирные. Разве... Развернулся и увидел, что у человека провалился ногой между вагоном и платформой. Я развер... развернулся и пошел дальше. Но тут мне опять удар в спину, я раз... развернулся и не выдержал. И очень хорошо ему дал сдачу, что у него там гематома, но, но очень долго будет видно. Два с половиной часа провел в отделении эмилиции, написал заявление и хочу поблагодарить двух женщин, которые здесь есть, которые вчера не побоялись и понятыми выступили и сказали всю правду, что все как было. У меня к вам просьба, если кто сильным духом и готов носить эти ленточки. Я такой, я ходил, хожу, сюда я буду ходить. Я вам рекомендую купить газовые баллончики и не продешевить, а не дешевые взять. И выступать самая самозащитой. И теперь это то, что было вчера. Я буду этим разбираться, писать дальше, сдаваться не буду. И такой вопрос я хотел бы поднять, что э, большинство людей после окончания э, школ, институтов перестали развиваться или читать что-то понимать, размышлять инфор над информацией. И у меня к вам просьба, чтобы мы больше занимались саморазвитием. И э, на еще одна такая просьба, чтобы мы начали мелко замечать мелкие такие вещи. Например, как у нас уже 22 года в государстве не ходит такая валюта, как рубль, но я это слышу каждый день. Рубль, рубль, рубль. У нас валюта гривна. Давайте не бояться делать людям замечания. Говорить, у нас не рубль, а гривна. И э, я делаю это часто, даже с собой ношу эти рубли и показываю. Если мне кто-то говорит, дай мне рубы. Я, я достаю и даю ему рубы. Да. И еще одно такое я хотел бы сказать, вот мысли потерял сейчас, что... Э, мы, у нас коррупция уже на бытовом уровне взяла, что это норма. Приведу вам пример, что, э, допустим, мы все уходим мы или флю, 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 флюорографию делать. И вопрос, ты сколько дал? 5 гривен, 10 гривен. И человек говорит, я дал 5, ты молодец. Значит, идет уже на бытовом уровне поощрение коррупции. Это не здесь правильно. Мы должны это замечать и делать. Точно так же у, сту, у студентов. Ты за сколько сдал? Я я за 50, я за 100, ты молодец, ты за 50. То есть идет поощрение коррупции на бытовом уровне. Или что, как, когда мы будем вот с таких мелочей замечать и не бояться говорить людям, мы начнем и меняться сами. А после того, как мы будем измениться изменимся сами, это и заметят окружающие люди. дякую, слава Украине!